Я начала заниматься картами Таро. Меня всегда интересовали, я всегда, не всегда завораживали, да. В самом детстве я познакомилась с картами. У меня была знакомая бабушка, которая не с картами Таро, а с обычными картами, да, работала. Она на них гадала, она с ними взаимодействовала, и мне было очень интересно. Я когда к ней приходила, она мне показывала карты. Они были затерты, они были такие грязные, но они мне, знаете, так завораживали. И я понимала, что это мой инструмент, это не игрушка, но это инструмент, очень классный инструмент. Потом, на какое-то время, это все ушло. И потом ко мне где-то в подростковом возрасте пришла книга, небольшая книга Ленорман, да, где мне рассказывалось, как работать с картами, с обычными картами, и я снова ими заинтересовалась. Это, знаете, как этот импульс такой снова пошел триггер эта книга. Я снова с ними начала работать. Это уже студенческие времена у меня были. И у меня были были моменты, когда да, я рассказывала, какое будущее может быть у моих однокурсниц, девочками, где я жила в общежитии. И будущее, да, сбывалось, и, соответственно, я понимала, что я это могу делать, тем более у меня по роду, эта бабушка была, она по роду мне как бы далеко была, но у меня еще был дед, который тоже мог видеть будущее. И у меня, как потом я начала смотреть по своему роду, да, были в роду женщины, которые умели видеть будущее, которые работали с картами Таро, они это умели делать, и они были с они работали с детками. И, соответственно, как по мамам по папам роду, у меня это все было. Поэтому это, знаете, как генетическое воспоминание. И когда я взяла карты уже более осознанно, потому что у меня был один период, когда я сказала все моему развитию да, духовному пока я на этом остановлюсь, и я на э, определенное количество лет я на этом остановилась. Но пришло время, когда они меня позвали, и карты, когда я начала развиваться, и вот уже более 10 лет я с ними, они со мной, и мы взаимодействуем, и это мой инструмент, который дает возможность увидеть,